Could be us. So back to what I was saying it could be Всім привіт ви на каналі SimicPlay. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати в Гу і Stickman SAID давайте розпочнемо. В цій ми з вами пройдемо 6 стріли. Вы, вы, вы побачили на сейфе кодовый замок. Найдите книгу, в которой хранится... Что? Хранится код от сейфа и откройте его. Заберите содержимое и покиньте школу. Вот вас вот школа? Теперь, кстати, у меня теперь на экране багнулась и у меня теперь есть звук. А то в прошлой серии у меня чуть не было. Я не знаю чего. У нас яблочко треба зібрати. Так. Ох. Ого. Вот это я быстро книжку нашел, на все себе, друзья. Я дуже сильно быстро на книгу слышу книжку. А, ладно, сейф мы помним, да, я находлюсь а на втором этаже. Сейчас я туда пойду. Ну, блин, быстрее. Так, сосед на втором этаже, он, кстати, заходит как раз в ту комнату, куда нам надо. В той комнате э -э, находится как раз Сая. Сейф этот. Это, кстати, комната директора, как понял. Ой, он в соседней комнате быстро закрываем. Все, мы закрылись. Ой, с так. Ого, у него тут деньги. Бежать. И Это надо, я как понял, сбежать. И он тут рядом с соседкой. Ой, все сосед, кстати, а как у него интересно звук ловли да, мне просто хочу послушать. Сейчас он раздражается и по А, ну прикольно что, как раз учитель. Ну все, мы втекли из его школы. Да, вот прошлое. Все забыть деньгами, наверное, ваш учитель ограбил банк, наверняка он украл больше денег. Что? Вернякал он украл больше денег, и у него есть еще один сейф. Найдите код, заберите деньги, покиньте школу. Надо а опять на тот же самый сейф бежать или что? А чего мы раньше не могли забрать то золото, я не понимаю. И все равно, чего он хранит золото в школе? Я не понимаю, как-то тупо все Или он директор этой школы, я не знаю. Ладно. Труба, как понял, найти. Опять э -э книжку. книжку. Понимаю, что... Ну, это, в принципе, было логично, потому что на прошлом времени там было что то Проверяем все комнаты. Какие здесь книжки будут уже? Так, друзья, срочно включение. Я нашел книжку с паролем у вас она. Теперь надо найти сейф, потому что я еще его чему-то не на нашел. Я не знаю, где конечно. У меня радость в этих комнатах. откуда его нету. Другой тоже нету. Значит, он в этой комнате. Да. И так и знал. Ось золото наше. Теперь можно втекать из всей школы. Все, я втек. Вон там как раз такой учитель ходит. И все, мы из школы. Ура! Чтобы получить вашего соседа, бросать в него предметы. Это даст вам немного времени. Я уже понял, если честно. Ладно. В файлах компьютера вы увидели, что ваш учитель приобрел оружие. Нужно воно... Что? Говорит... Готов... А, готовит террак. Заберите оружие и покиньте школу. Надо найти оружие. Так, друзья, я нашел некий ключ. Мы, как понял, должны искать закрытую дверь. Потому что я нашел некий ключ. Сами наверное, обитый какой-то двери давай тут пошукаем какую дверь треба найти. Дуже сильно цікаво, конечно. Может там на кухне какую-то дверь надо открыть? Не, не надо, там я бачу без замка. Да, и какую треба цікаво дверь открыть? Вот тут сосед, то есть балди, ну учите, короче. На, все, я в него попал, ура, я теперь я снова него, него могу втекти. Это ключ понадобился Очень красивый оружие Он просто в классе оставил Он серьезно даже в шкаф не додумался Какого-то пихнуть Он просто в классе положил оружие и все Да, учитель Я хочу вам сказать Это умный учитель Он просто в классе положил оружие и все Это серьезно, как-то странно Просто в классе положить оружие Я бы не знаю В шкаф положить где-то я, я не знаю найти, я, я понял, бомбу я в школе. Давайте попробуем найти бомбу в школе. Так. Кто-то... Интересно, есть бомба? Пока что не бачу. Слушайте, друзья, я снова как-то быстро нашел ключ. Я проследовал, я, ну, подавился весь первый поверх. І тут не було на однієї закритої двері. Виходить, що закрита двері вона десь на другому поверсі. Так сам не сусід 260 ходить. А, він на першому етазі вже спукався. Да, він на першому. Тепер потрібно тепер знайти закриту двері, а вже кстати, її бачу. Вона знаходиться в... где, я не знаю, что учитель, чьи какой-то ученик написал, что 2 плюс 2 будет 5. Это прекрасно. Ну вот опять же, посередине класса поставить какую-то бомбу. Так она еще, я не знаю, это не бомба, это какая-то ядерная бомба. Будто нужно подавить себе, кого она вылыка, она... Я вот эта парта. У меня прошлый раз, конечно, больше такие бомбы, но она реально здоровенная, просто Вещи, конечно, учитывая ядерная бомба, не знаю. Или какие-то Одна обычная бомба, это все просто взорвать все а... банки. А ядерная бомба, зачем ты же там все взорвешь? Для отдыха с места преступлением вам ну, учить приготовить машину. Найдите бензин и сожгите Трава машину соседа сжечь кстати, смотрите, какая-то новая машина появилась. И кейс на Не знаю. Она, кстати, такая красивая. Это как моя машина соседа, потому что я ее там раньше не, не бачу. Даже скаф, Ну ладно, мы, я как понял, должны найти бензин в школе. Но я думаю, бензин закрытый в комнате, то значит, треба найти веки. Ну я думаю, що бензин так легко найти у нас не получится. Ладно, я найду щось, ну, короче, камеру, коли буде щось така. Вот, друзі, дивіться, я знайшов якийсь ключ, так дуже сильно швидко. Тепер потрібно, друзі, з вами шукати якусь закриту двері. Ой! А он так сюда быстро зашел. А! Нет, ну елки-палки, я почти цей прошел. Блин, тоже сильно суну. Так, друзья, я знаю, что закрыты дверь. Ну, слава. Открываем, дверь, все, что тут есть. Тут должен быть какой-то... Бензин. Мы его можем разбить. Да. Прикольно. Но я как правило, все бензин должны взять. Ковы не взять. И поджечь вот эту машину, да. Да. То есть, это машина соседа, да? Ну, это реально какая-то, я не знаю, BMW или что. Машина, я не разбираюсь. Только она вроде бы должна быть желтая, а не... Они... Фіолетово. Що ми не почали грати? Так. Ладно, друзі, давайте в наступний серії пройдемо 5 рівнів. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Всім пока-пока, побачимось.